не сможем зажить, как прежде. Но это еще не все. Море. Настолько оно огромное и соленое. За стенами нас ждут не только титаны. Так что сначала посмотрим на море. Гляди, я же говорил, Эрен. Эрен, тут за стеной. Лежит море. А дальше за морем нас ждет свобода. Но оказался неправ. За морем нас ждут враги. А мы станем свободными, если на том берегу умрут все, кто желает нам зла.